Нас часто спрашивают про камин на даче Белый берег на Ленина. Это печь Доври Винтаж в ретро-стиле, а труба у нее выходит из задней стенки сразу в дымоход. Короткая инструкция, как разжечь эту печь. Мы сами готовим дрова для растопки, вам нужно только поднести спичку. Чтобы пламя разгорелось, убедитесь, что рычаги подачи воздуха опущены вниз. Чтобы загасить пламя, их нужно поднять наверх. Корпус нагревается во время топки, касаться можно только ручки двери. Не оставляйте детей и животных без присмотра, есть риск обжечься. Не открывайте дверь, когда пламя разгорелось, чтобы искры не попали в комнату, а добавить дрова можно только когда остались угли и нет пламени. На всякий случай оставили вам огнетушитель на полке над камином. Уверена, вам понравится уютный вечер у камина. До встречи!